Акцию протеста против закона о защите общественной морали устроили сегодня возле администрации президента правозащитники из нескольких областей Украины. Принесли репродукции картин известных живописцев и несколько десятков книг украинских и зарубежных авторов. Все они, по мнению организаторов акции, согласно этому закону, могут быть признаны порнографией или эротикой и запрещены. Почему, узнавала Ирина Романова. Такое зрелище возле администрации президента можно увидеть не каждый день. На картинах обнаженная натура. Рядом дают мастер-класс, как своими руками изготовить порнографию. Я думаю, что у некоторых экспертов это может вызвать негидные не почутки. Этому артефакту трипольской культуры 4000 лет. Автор его неизвестен. А вот тем, кто создаст сегодня что-то подобное, может грозить до трех. Это ничего. Но на думку комиссии это может быть порнография. Ну, если а не происходит? порнография, то эротика, распространение которой также заборонено. Все это они принесли, чтобы показать, понятия в законе о защите общественной морали настолько размыты, что порнографией можно назвать любое из этих шедевров мирового искусства, не говоря уж о современных произведениях. Недавно, например, комиссия запретила вот этот учебник по рисунку для студентов художественных вузов. Потому что там есть обнаженные натуры. Сами эксперты говорят о том, что им не хватает денег для того, чтобы их закон и их комиссия работала на... 100%. И мы боимся представить, что будет, если данная комиссия начнет работать в каждом городе. Организаторы акции говорят, по закону давно пора запретить и эти книги. Книжки Нобелевских лауреатов, Джозеф Кудзеев, Очиковани Варваров, пропаганда, насильство, однозначно, эротика, что наименьше. Правозащитники решили передать президенту обращение, в котором просят Виктора Януковича остановить цензуру, то есть ликвидировать комиссию по вопросам морали, а закон отменить. Комиссия по защите общественной морали претензии правозащитников пока не комментируют ни относительно отмены закона, ни относительно ликвидации самой комиссии. А вот депутаты, которые митингующие планируют прийти со своими наглядными пособиями 25 июня, уверены, закон отменять нельзя. Страны в Евросоюзе сегодня очень жестко борются с такими явлениями, как порнография, жестокость, насилие, детское порно и так далее. Масса рейдов полицейских в Советском уголовном кодексе никогда не было понятия, такого рода понятий. Поэтому сегодня, когда мы впервые какие-то нормы в законодательство вводим, естественно, это вызывает резонанс. Но закон считает депутат все же нуждается в корректировке. Изменения к нему уже подготовили. Вот только когда рассмотрят, неизвестно. Слишком уж тонко это дело. Защита морали. Ирина Романова, Анна Панова, Александр Данилов. Подробности телеканал Интер.